эфира. Вот. Попробуйте любой способ выйти в эфир во время трансляции. Почему? Может, все-таки интернет? Так. Идет? Да. Ага. Идет. Как все это непривычно. Как все это странно. Сейчас установим. Так. Вот так, что ли? А кто-нибудь меня видит? Здравствуйте. О, все нормально, добрый вечер. Женя Палант, привет, смотрит. Таня Белянина, прикольно. Чечеткина, Альгунька, корюшка. Ага. Так, ну что же, добрый вечер, дорогие друзья. Как приятно видеть вас, так и хочется сказать, в нашем зале. Но пока обстоятельства складываются так, что в зале мы, наверное, пока не скоро увидимся. Собственно, сегодня 5 апреля, 7 часов вечера. Как я и обещал, вот наши встречи у камина. Сегодня первая. Знаете, по телевизору всякие вещи говорят, это как новости с каких-то полей, как это во время войны. Мы все время следили, освобожден такой-то город, освобожден такой-то город, погибло столько-то, погибло столько-то. Вот сейчас как-то все это почему-то напоминает ситуацию, которая была тогда 75, 76, 77 лет назад. Но и говорят всякие умные, серьезные вещи, умные дядьки. Иногда их слушаешь, диву даешься просто, сколько всяких вариантов, откуда этот коронавирус взялся, как его победить, и теория заговора вовсю работает, что это не просто так. Но мы сегодня мы будем говорить не об этом. Бог с ним, с коронавирусом, нам все равно с вами надо как-то жить, как-то выживать, как-то думать о будущем. Ну, чем, собственно, вот многие из нас, насколько я знаю, сейчас и занимаются. Ну, и я, в частности, и так посмотришь иногда вот тоже прямые эфиры, откуда у меня как бы тоже это желание возникло пообщаться с людьми, с нашими зрителями и даже и не зрителями, все, кто подключится в течение этого времени, ну, просто скучаем. Я даже не знаю, вот сейчас мы там, если выходишь куда-нибудь в магазин, еще что-то, кто-то чихнул, на него уже все странно смотрят. Тут захожу в один магазин, бабушка просто какая-то истерику устроила. Отойдите все от меня на 1,5 метра и не подходите, вы не чихаете, вы не кашляете, все, мне надо купить. Ну, странные идут реакции. Я представляю, что будет после того, как снимут карантин. Мы, наверное, тоже так же будем продолжать бояться друг друга, шарахаться при каждом чихе или там при каждом кашле. Но я думаю, все это со временем пройдет. Как будем восстанавливать репертуар, как будем восстанавливать театр, как будем восстанавливать зрительский интерес, тоже вопрос, ну, для меня большой, потому как сейчас все сидим на карантине, все безработные, хотя так называемый этот отпуск, он оплачиваемый вроде бы, но что это смех и слезы, это оплата, потому что все равно и наш театр, ну, как и любой другой, вся выручка, она делится между актерами, и спонсоры театра это всегда вы, дорогие зрители. Но я понимаю, что вы сами сейчас сидите и, что называется, с хлеба на воду перебиваетесь, ну, кто-то на гречку, и все это так, это аккуратно туалетной бумагой, которой мы, я надеюсь, все запаслись. Я тут еще до этих всяких карантинов, я прихожу в магазин, а у меня собаки, ну, такие звери, они обожают гречку. И я беру обычно так, ну, 10, там, 15 пачек. И вот я так в тележку накладываю, бабушка подходит ко мне, долго смотрит, как я это делаю. И потом так очень тихо: вы что-то знаете? Я говорю: милый, вы успокойтесь, просто у меня собаки любят гречку. Ах ты, Господи, а я-то уж перепугалась, что надо идти покупать. Говорю: нет, не волнуйтесь, ничего покупать не надо, но все-таки ситуация такая настала, когда я тоже пришел в очередной раз за гречкой для собак, и
а гречки-то и нет. Пришлось брать перловку, но они перловку тоже хорошо едят. Но это не важно. Вот я смотрю, уже 49 человек, ну почти ползала театра на Юго-Западе набралось. Так вот, насчет зрительского внимания не стоит беспокоиться, читаю я. Зрители никуда не денутся. Добрейший вечер, дорогие. И всем еще раз добрый вечер, кто в течение этого времени подключается. Зрительский интерес не придется восстанавливать, мы на месте. Да мы сейчас все по своим местам, все самоизолировались, все закарантинничали резко. Сейчас всех можно найти по домам. И это правильно, товарищи. Нонна Сергеевна, привет. Это правильно, товарищи, надо беречь себя, думать о будущем. Но мне вот, правда, пришлось сейчас всех своих домочадцев, чтобы они не мешали, уж умные ребята попались, эти родственники, всех отправить на улицу дышать свежим воздухом, благо 100 метров от дома можно отходить. Вот они где-то баражируют малым каботажем на этом расстоянии. Надеюсь, что не замерзнут. Так, 56, прекрасно. Будут ли спектакли в онлайн, спрашивают меня зрители. Да, вот это замечательно, что вы задаете вопросы, потому что все-таки какой-то диалог, он должен быть. Ура, луч юго-западного света в темном карантинном царстве. Серега Борчуков, здорово. Задавайте вопросы. А спектакли онлайн, мы уже их так иногда показываем. Мы не можем собрать чисто технически всю команду. Была история, знаете, вот так в видеоконференц-связи. Сейчас это модно. И президент, и там многие. И так, допустим, начать по видеоконференции через вот этот вот, как вот называется, Wi-Fi какой-нибудь. Это я, господа, пригласил вас с тем, чтобы сообщить пренеприятное известие. На нас напал коронавирус. Я как будто бы предчувствовал, мне сегодня всю ночь снились где какие-то вот такие огромные летучие мыши, ну и так далее. Но очень трудно, не у всех есть или Wi-Fi, или там какие-то навороченные телефоны. Да и что такое, как это театр, искусство живое. Сейчас мы вот в таком формате, в моноформате пытаемся общаться, я знаю, вот и видел там ребятки наши и тоже проявляют свои как бы все дарования, кто-то стихи читает, кто-то мультики рисует, кто-то просто выходит пообщаться со зрителями, песни поет там, и это замечательно. Многие люди тоже смотришь, там ремонты учат делать, краситься, и что-то еще. И я решил, знаете, ну вот уже набралось как бы народу, можно уже, наверное, прекрасный повод для творческих вечеров. Да, вот это один из них. Привет из Парижа. Блин, как достанешь из широких штанин, блин. Понятно. Интересные комментарии. Так вот, друзья, мы постепенно переходим к теме нашего сегодняшнего вечера. Видите, я вот такой пуловер одел, так, чтобы вот огонь горит по-домашнему. Огонь это вообще такой момент. Мне из Израиля тут в комментариях написали, а у нас в Израиле плюс 30, может быть как-то без камина. Нет, товарищи, без камина нельзя. На улице у нас все-таки еще совсем не весна, в огород никак не выйдешь что-нибудь посадить. Но, Олежа Онищенко, здорово. Поэтому что, сидишь и чего-то пытаешься творить. Вот я уже для себя так прорабатываю перспективу окончания нашего заточения, что все мы, как графы Монте-Кристо, когда-нибудь на свободу выскочим. Вот уже есть как бы разработка одной, на мой взгляд, очень интересной пьесы для взрослых. Ну, это что-то по тематике там и по проблематике сходно с нашим временем, и чем-то по уровню драматургии и вообще событийности, сюжета и прочего. Напоминает такие спектакли, шедевры, на мой взгляд, Юго-Запада, как «Калигула», «Игра в Наполеона». То есть такая достаточно философская притча, написанная в жанре комедии. Я пока не буду раскрывать ни название, ни автора. Вот. А потом вдруг мне пришла мысль, ну как они мысли, вот так, что ты делаешь, и вдруг бах, пришла мысль. Вот так же мне пришла однажды мысль написать
просто пьесу «Остров сокровищ», в поисках сокровищ, там вот это, потому что как бы не охвачен был контингент зрителей вот так от 7 до 12 лет, как вот этих ребят вот просто заманить в театр не в приказном порядке, как это раньше, по крайней мере, в мое детство делали в школах. Вот вам билеты, обязаны выкупить. Если не выкупите, то все, будет тройка за четверть. Нет, вот так, чтобы сохранить этот интерес молодого поколения к театру. Вот родились тогда эти сокровища, потому как стал перечитывать, ну, все вот эти пиратские истории, ужас. Ну, просто как бы литература приключенческая для детей считается, но тут еще Тиля ждут, и мы ждем, но, блин, пока будем ждать, терпеть. Наташка созреет еще больше, когда режиссер готов, это будет вообще шикарно. Они за неделю, я надеюсь, сделают это. И думаю, артисты сейчас дома учат текст, учат. И все мы придем на эту премьеру обязательно. Так вот, и в этих пиратских историях все время какая-то кровь. Столько трупов, сплошная алчность, все хотят денег. Мне аж прямо страшно сделалось, и стал писать свою историю. Ну, на мой взгляд, она получилась и увлекательной, и интересной, и сюжетной. Индийское кино отдыхает просто, эти Зиты и Гиты и прочие истории, потому что, да, там так навечно. И главное, что для меня вот это важно всегда в жизни и в театре особенно, транслировать что-то вот такое позитивное и жизнеутверждающее в зал. Андрюх Санников, как твоя нога, гипс снял или нет? А? Ответь потом, ладно? Вот. Прекрасный спектакль «Остров сокровищ». Хотел бы еще что-то подобное для возраста от 12 лет. Вот, товарищи, мы как раз с вами и подходим, ну, как бы к основной теме нашего вечера. Вот тут пошел я, значит, сам в огород поколоть дровишек. Угу. Надеюсь, вы сейчас догадаетесь, о каком произведении будет идти речь. Поколол я дровишек, и одно бревнышко таким странным образом раскололось, что трупы уносить надо, сказано, ведь, глядишь, и паника. Ну, это французские товарищи пишут. Странным образом, вот я даже его ни в камин, никуда не стал сжигать. Вот просто посмотрите на это полено, бум. Ничего не напоминает? Ага, вот уже Буратино, кто-то видит. Да, и у меня вдруг возникла идея, что ж такое-то вот Буратино. Что можно еще из этого? Но она правильно, Буратино, Лариса Колесник, Буратино. Вот, все догадались, что речь сегодня пойдет о приключениях Буратино. Так, вернем этого Буратино на место. Так вот. Я перечитал, вот у меня даже есть, и посмотрите, сколько их. Начал, конечно, с основателя всего этого, с Карла Коллоди, «Приключения Пиноккио». Почитал я это. Ну, в общем, хочу вам заметить, что Буратино достаточно пренеприятнейший оказался тип. И я бы не то, что сказал пренеприятнейший, а просто гаденький какой-то. И это просто... О, Володя, привет. Повергло в какой-то шок и ужас. Ну, потому что все мы воспитаны все-таки вот на Алексее Толстом. И это у меня произведение есть. Да, вот про приключения, золотой ключик. Как-то там больше было позитива, несмотря на все там эти перипетии. Но все-таки Буратино хоть и сорванец был, но не такая, в общем-то, сволочь. И мне... Потом я думаю, так, ну хорошо, история закончилась, театр создан, как живет этот театр, чего он живет, как эти персонажи, их история сложилась. И стал искать продолжение. А есть ли вообще такие вещи? Оказывается, есть. Вот замечательная семья, по-моему, это вот Виктория и Алексей Варгины из Севастополя, написали 2 целых истории по приключениям Буратино, как это все складывается дальше у этих персонажей. И
я тоже их перечитал, и как бы тоже меня как-то, ну, театр все-таки это, литературное произведение это одна вещь, а пьеса это все-таки вещь несколько другая, которая требует определенной адаптации и к определенной площадке, и под определенных артистов написанная, и сюжетно должна быть как-то очень грамотно смонтированная. И вдруг у меня вот как-то схватилась в руки ручка, вот она, кстати, это ручка, и потрясающая красивая папочка, которую мне, по-моему, когда-то подарил Карина, что ли, на день рождения. Знает она мои пристрастия. И вот я схватился и как-то вот стал чего-то сочинять, чего-то придумывать, что-то получилось, что-то нет. Я вам честно скажу, получилось не до конца. Почему, собственно, и возник вот этот наш с вами такой вечерний разговор, потому что вот реально потребуется мне сейчас, наверное, ваша помощь. Это, знаете, не так сложно начать какую-то вещь, что-то вот закидон такой сделать сюжетный, а как дальше потом все это будет развиваться, черт возьми, ты не понимаешь. Сам себя запутываешь в каких-то вещах и не знаешь, где найти этот выход из сюжета. Поэтому, дорогие мои зрители и слушатели этого прямого эфира, которых уже 75 человек, прекрасно, почти аншлаг, я хочу, чтобы вы мне помогли. У меня вот в этой папке 2 сюжета совершенно разных, совершенно не связанных друг с другом, но объединенных только одними и теми же персонажами. Сегодня вот я вам прочту 1 сюжет. И дам всем неделю на то, чтобы как-то его проработать. Я подготовил ряд вопросов, которые вы в конце услышите. Ну, если вам совсем уж будет нечего делать, если вы устанете там от шейпинга, от готовки, там еще от чего-то, от одиночества, просто сочините продолжение. Ну или хотя бы какие-нибудь заманухи дайте мне, какие могут быть повороты сюжета, как там и чего может складываться, и чем эта история может закончиться. Одно условие, что все-таки надо иметь в виду, что мы пишем для детей, ну или в крайнем случае для семейного просмотра. Вот. Так что, пожалуйста, все должно быть цензурно и прилично. А то там уже кто-то начал вывешивать Камасутру в фотографиях. Ну, вот нам не надо. Да. Как в том анекдоте это было у кого-то, у каких-то КВНчиков, что ли. Ну, что-то там попробовали с девушкой Камасутру, и что книга интереснее. Ну, не знаю, не читал, но мы, наверное, уже будем, давайте переходить. Ну, всем привет, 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 Терентий, без доктора кукольных наук Буратино не обойтись, единственный образованный человек во всей этой истории. Да, конечно, есть. А коты в семью включаются? Ален, у нас только... Нет, 1 кот наверху где-то ныкается от собак. Но там же есть персонажи, всем нам известные. Сейчас я вам этих персонажей оглашу. То есть, все понятно, главный герой кто? Буратино. Потом идет Папа Карло, Пьеро, Арлекин, Кот Базилио, Лиса Алиса. И появился у меня новый персонаж. Ну, как он новый? Просто я одну из кукол решил назвать человеческим именем все-таки. Это Селестина. Такая вот будет у нас девушка ходить. Итак, 80 человек. Виталий Евельский. Здравствуйте, Виталий, с прошедшим днем рождения, кстати, вас. Наташа Петрушева. Олег Николаевич, рада видеть вас. Наташ, я тебя тоже, хотя каждый день наблюдаю в режиме онлайн, как ты там это все активно делаешь. Потрясающе. Вот у меня так не получается. Надо, может, попробовать просто. Может, я не пробовал. Так, мне нужно вот что сделать, дорогие друзья. Мне нужно поменять очки, чтобы я мог видеть и текст, и вас. Опа. Вот, какие-то они модные у них. Двойные диоптрии, сверху вот для компьютера, а снизу для чтения. Рекомендую, если кто часто... Не за что, Виталий. Итак,
попробуй. Это еще, кстати, история для меня, потому что, знаете, актерскую профессию ты постигаешь, ну, всю жизнь практически, да, а вот потерять навыки, растратиться как-то, это можно очень быстро. И тому, допустим, доказательство, когда мы уходим какой-нибудь очередной, не внеплановый, а в очередной отпуск, становится как-то страшно потом, после месячного какого-то перерыва, выходить на сцену. И ты так привыкаешь, ты понимаешь, что что-то куда-то у тебя вот там, вот та тремоло как-то не в том режиме резонирует, как-то что-то с тобой не так происходит. Но ты этот барьер быстро преодолеваешь, ну, потому как это уже из года в год, тебе понятно, что ты в августе там куда-то поедешь, где-то что-то сделаешь, потом вернешься и вперед на сцену. Здесь вот так, мы уже сегодня юбилей определенного рода, ровно 20-й день, как театры, по-моему, одними из первых пострадали в этой истории, когда просто взяли и с 17 числа прошлого месяца нам запретили собираться больше определенного количества человек. Так вот, это еще и для меня некоторая практика, и я вот попробую почитать все это, и даже попытаюсь как-то по ролям. Заяц, ну как же репка? Ну репка потом, и как ты это? Посадил дед репку, репка откинулся и грохнул деда. Есть же такой анекдот, да? А есть другой про репку анекдот, не знаете? Посадил дед репку, значит, выросла большая-пребольшая, тянет дед, нет, всех позвал, детка за бабку, бабка за репку и так далее, далее, тянут, потянут. И оторвали руки деду. Ну, это уже такие из сказки ужасов. Не будем опускаться до этого жанра. Все-таки наш жанр — это чистая детская музыкальная веселая комедия. У меня, конечно, нет никакого сейчас музыкального сопровождения, потому что прервалась связь практически, но только по телефону с Михаилом Борисовичем Коротковым. Это бессменный мой партнер по спектаклям. Он всегда чувствует мою волну, чувствует материал, подбирает потрясающую музыку. Надеюсь, он и здесь тоже проявит чудеса своего вкуса, и музыка в этом спектакле будет достаточно оригинальная, и песенки мы, если они потребуются, напишем достаточно и веселые. Ой, надо было воды, что ли, взять, и никого нет, всех выгнал. Некому воды подать на карантине, господи, вот жизнь-то пошла. Да, ну, может быть, они меня услышат, они там... Ольга Иванова, репка для меня по блату, и никак. Угу. Воды бы принесла жена, если ты меня слышишь. Ну ладно. Ну, долго я уже разговариваю, наверное, уже пора переходить к основной части нашего марлезонского балета. Итак, спектакль «Приключения Буратино», продолжение, или как это там, приквелы, сиквелы есть, да, вот это вот, ну, когда потом, это типа сиквел, да, называется, приквел это когда до. А это уже после. Так вот, персонажей я назвал, они будут появляться по мере действия. И мы начинаем. Значит, на сцене, кстати, декорации уже даже придуманы, костюмы практически чуть-чуть разработаны. Так, нас даже смотрит Япония. Да, нужно более доброе. Конечно, Йоко, будет все очень доброе. Хочешь, Лешество, хочешь, я Оле позвоню? Нет, Оля уже пришла, она услышала меня. Сейчас, вот, в горле пересохло. Но, на самом деле, товарищи, видите, как у меня руки дрожат. Я просто дико волнуюсь, поэтому молю всякую ерунду. Главное, чтобы не останавливаться. Если остановлюсь, все, эфир закончится. Вот, кто-то пишет, Константин Титов, похожие на куклы, но только для детей. Да, примерно, но это второй сюжет, он где-то более смахивает на куклы, но мы его будем с вами читать через неделю, пока сосредоточимся. Заяц, Герт, проси, она точно принесет. Ага, не принесет она с Олей охраняет там. Итак, все, хватит болтать, 87 человек, все, у нас аншлаг. Кто-то, если подключится, вы потом расскажете, если они не успеют с начала сюжета. Но это, предупреждаю тоже, это набросок. Это еще надо редактировать, и с вашей помощью, надеюсь, это сделаю. К концу карантина, может быть, что-то у нас получится. Итак, все-таки я начинаю. Третий звонок прозвучал. Поехали.
Звучит музыка, танец кукол. Все как обычно на юго-западе. Выходит вперед Буратино. Привет, ребята! Надеюсь, вы знаете, кто я. Правильно, я Буратино. Ребята, а вы знаете мою историю? Кто знает, поднимите руки. Так, а кто не знает, там тоже можете поставить лайк какой-нибудь. Да, прекрасно, но я вижу вон там один мальчик, это уж не Терентий Лихлынов часом, не поднял руку, значит, мальчик не знает. Ну что же, мальчик, сейчас я тебе расскажу о приключениях Буратино. Опять идет зажигательный танец, и в этом коротком зажигательном танце куклы показывают маленький, значит, такой промо-ролик о приключениях Буратино, которые были написаны Алексеем Толстым. Заканчивается этот промо-ролик Буратино. Вот так и появился на свет наш театр. Ну что же, теперь небольшой антракт, и мы продолжим наше представление. Опять танец веселый, куклы, соответственно, уходят, и появляется Карабас-Барабас. Проклятый Буратино украл у меня золотой ключик, украл моих кукол, украл мой театр, украл мои деньги. Я должен отомстить, я сожгу этот театр, я сожгу этих кукол. Эй, Дуримар, появляется Дуримар. Дуримар, а ну-ка давай сюда спички и бензин. Дуримар, почтеннейший Барабас, вы мне ничего не говорили про спички и бензин. У меня с собой только дюжины пиявок, Карабас. Ах ты, болотная жаба, ты сам не мог подумать и взять с собою орудие моей мести, Дуримар. Ну, думать это не моя обязанность. У нас думаете вы, почтеннейший Карабас-Барабас. Карабас, молчи, земноводное. Как же я отомщу, как же я верну себе своих кукол, Дуримар. Я надеялся, что вы знаете, сеньор Карабас. Карабас, не знаю, но очень хочу отомстить. Тише, сюда кто-то идет. А ну-ка, прячься. Карабас и Дуримар прячутся. Входит Буратино, Мальвина и Пьеро. Буратино, Мальвина, ты все помнишь, не волнуйся. Только от тебя зависит успех нашего нового спектакля. Я так пойду сейчас проверю, как там остальные артисты. А мы через 10 минут начинаем. Все, всем удачи. Мальвина, спасибо, Буратино. Это такая интересная роль. Ты не волнуйся, я справлюсь, и публика будет в восторге, Буратино. Да я и не волнуюсь, хотя... ну все, я пошел. Буратино уходит. Пьеро, Мальвина, мне страшно, и сердце стучит, и текст у меня до конца не лежит. Не знаю, что делать, не знаю, как быть. Быть может, еще раз его повторить. Мальвина, Пьеро, милый, а ты можешь хотя бы в жизни говорить не стихами, а прозой? Пьеро, конечно, могу, это проще простого, без рифмы глаголить каждое слово, но создан я так, чтоб в стихах говорить, иначе тебя не смогу я любить. Мальвина, Пьеро, хватит, ты просто невыносим, я знаю, что ты меня любишь, но прошу тебя, успокойся, нам скоро на сцену. Она осматривает себя в зеркало, ой, я забыла бант. Наверное, в гримуборной. Это катастрофа. Я не могу выйти без банта на сцену. Пьеро, дорогой, а не мог бы ты принести мой бант? Пьеро, конечно, Мальвина, я весь трепещу. Бегу, я лечу, и твой бант отыщу. Я быстро, мгновенно, не все так ужасно. Ты выйдешь на сцену и будешь прекрасна. Ты будешь сиять для людей, как... Мальвина перебивает. Пьеро, хватит, беги быстрей, ведь скоро спектакль. Пьеро уходит, Мальвина одна. Какой же он все-таки трогательный и романтичный. Только он быстрее принес мой бант. Я без него не такая очаровательная. Мальвина начинает кружиться по сцене, повторяет свой текст. Карабас-Барабас и Дуримар из укрытия. Ты слышал, Дуримар? Дуримар, что? Как что? У них спектакль, премьера. Мальвина в главной роли. И что? Как что? Без главной героини спектакля не будет? Дуримар, не будет. И что? Фу! Послушай, земляной червяк, мы должны украсть эту Мальвину. Зачем?
Нет, ну вы посмотрите на него. У него мозгов не больше, чем у последней пиявки. Я повторяю, без Мальвины спектакль не состоится. Публика будет расстроена. Театр Буратино ждет провал. Понял? Понял? И что? Ой, а это значит, что все куклы придут обратно ко мне. Зрители тоже, театр Буратино закроется и будет процветать театр Карабаса-Барабаса. А ну вперед, за Мальвиной. Простите, дорогой Карабас, а где у нас в данной ситуации вперед? Вперед всегда спереди, за мной. Карабас и Дуримар хватают Мальвину и уводят. Входит Пьеро. Мальвина, любимая, я прибежал, гримерку твою сверху вниз обыскал, пропажу твою я под стулом нашел. Скажи мне, Мальвина, я быстро пришел. Пауза. Мальвина, Мальвина! Он ищет Мальвину и нигде не может ее найти. Пропала Мальвина, невеста моя, пропала, сбежала в чужие края. Не знаю, что думать, не знаю, как быть, ведь мне без Мальвины не хочется жить. Входит Буратино. Эй, Пьеро, чего ты тут опять страдаешь? Вы готовы? Где Мальвина? Пьеро, пропала Мальвина, невеста моя, пропала, сбежала в чужие края. Буратино, то есть как? То есть как это пропало? То есть как это сбежало? Ты что говоришь? Да она где-нибудь здесь. Мальвина, Мальвина! Он ее ищет. На крики прибегают куклы и папа Карло. Карло, Буратино, в чем дело? Третий звонок, пора начинать спектакль. Буратино, папа Карло, мы не можем начинать спектакль. Мальвина пропала. Пауза. То есть как пропала? Не может быть. Мальвина! Мальвина! Буратино, нет, все бесполезно, ты же видишь. Арлекин, ну что же делать? Сегодня премьера. Публика будет разочарована. Буратино, спокойно. Пьеро, а что это у тебя в руках? Пьеро, это бант Мальвины. Она забыла его в гримерной и попросила меня его принести. Наверное, пока я ходил, ее украли. У всех оценка. Буратино, Пьеро, ты заговорил прозой? Пьеро, когда рядом с тобой нет музы, каждый будет говорить прозой. Буратино, так, дай-ка сюда этот бант. Артемон, Артемон, ко мне. Ну-ка, нюхай. Ищи. Артемон нюхает, ищет и приносит кусочек бороды Карабаса-Барабаса. Артемон, вот. Буратино, что это? Понял. Это же кусок бороды Карабаса-Барабаса. Это он похитил нашу Мальвину. Все. И что же теперь делать, Буратино, как что? Мы должны найти ее и спасти. Селестина. А как же наша премьера, Арлекин? Да, что скажет публика, Буратино? Публику я беру на себя. А ну, открывайте занавес. Буратино выходит перед занавесом. Почтеннейшая публика, с прискорбием сообщаю вам, что сегодняшняя премьера не может состояться. Наша прима Мальвина похищена, поэтому на некоторое время театр Буратино закрывается. Мы должны спасти нашу Мальвину, вырвать ее из рук похитителя, и как только мы это сделаем, мы снова будем удивлять вас новыми спектаклями. Простите, пожалуйста, занавес. Занавес закрывается. Перед занавесом появляются лиса Алиса и кот Базилио. Алиса, Базилио, ты слышал? Мальвину похитили, спектакли отменены. Базилио, слышал. И что ты об этом думаешь? Думаю. И что думаешь? Думаю. Алиса, ай... А я думаю, что это дело рук Карабаса-Барабаса. Это наверняка он похитил Мальвину. Базилио, и я так думаю. Алиса, думаю. Это ведь наш план. Украсть куклу, потребовать у Буратино выкуп за нее или продать Карабасу-Барабасу. А теперь что? Базилио, что? А то, что мы остались без денег.
Базилио, ой, без денег плохо, я есть хочу. Алиса, все хотят, что же теперь делать? Базилио, я думаю, ой, как мне надоело это твое, я думаю. Базилио, я думаю, что Мальвину надо украсть у Карабаса-Барабаса. Алиса, молодец, правильно, голова. А как мы это сделаем? Базилио, я думаю... Алиса, что думаешь? Я думаю... Алиса, ладно, хватит думать, нам надо действовать. А для начала мы должны узнать, куда Карабас-Барабас спрятал Мальвину. Идем. Они уходят, появляется Буратино с друзьями. Итак, друзья, мы должны спасти нашу Мальвину, вырвать ее из рук Карабаса-Барабаса. Со мной идут только добровольцы. Куклы, мы все пойдем. Карло, да, сынок, мы все пойдем. Буратино, друзья мои, пока... Папа Карло, я не сомневался, что и в горе, и в радости мы все будем вместе. Спасибо. Итак, нам нужно выработать план. У кого какие предложения? Артемон, я предлагаю ворваться к Карабасу-Барабасу, всех покусать и спасти Мальвину. Пьеро, а я предлагаю пойти с ним на переговоры, договориться, и он освободит Мальвину. Арлекин, а я поддерживаю Артемона. Селестина, а я поддерживаю Пьеро. Карло, а мне оба эти планы нравятся. Как ты думаешь, Буратино? Буратино, мне тоже. Но, во-первых, мы не знаем, где Карабас спрятал Мальвину, и силовая операция вряд ли что-нибудь принесет. А во-вторых, я очень боюсь, что Карабас не пойдет ни на какие переговоры. Пьеро, и что же нам теперь делать? Буратино, сначала мы должны провести разведку и постараться узнать, куда Карабас спрятал Мальвину. И после этого будем действовать по обстановке. Все правильно, мы согласны. Буратино, итак, я и Артемон идут в разведку. Все остальные готовятся выйти на поиски в любую минуту. Артемон, вперед! Все уходят в дом Карабаса-Барабаса. Ну, Дуримор. Я не Дуримор, я Дуримар. Неважно. Главное, что Мальвина у нас в руках. Театр Буратино закрыт. Значит, скоро все куклы от него сбегут. А куда им бежать, а? Ага. Конечно же, ко мне, Карабасу-Барабасу, профессору кукольных искусств. Дуримар, я восхищен вами, профессор, но только я волнуюсь, Карабас, о чем? А вдруг куклы узнают, кто украл Мальвину, придут и украдут ее обратно? Карабас, эх ты, пиявка обыкновенная, да как они узнают? Во-первых, а во-вторых, Мальвина так хорошо спрятана, что ее никто не найдет. Дуримар, даже мы... Карабас, у тебя с мозгами совсем плохо? Мы же ее спрятали вместе, в надежном месте, в стране дураков, в пещере глупцов. Дуримар, да, я помню, в стране дураков, в пещере глупцов. А, кстати, почему она так называется, эта пещера, а? Карабас, да потому, что всякий, войдя в эту пещеру, в конце концов глупеет. Дуримар, глупеет? Ну, почему? Ведь мы с вами не поглупели. Карабас, ты уверен, а? У меня такое чувство, что ты в этой пещере родился. Дуримар, нет, я родился на болоте. Ой, как же там хорошо, тихо, спокойно. Карабас, вот я и вижу, что болото твои мозги окончательно засосало. Ладно, слушай, я объясню, почему пещера называется пещерой глупцов. Ой, Дуримар, не терпится узнать. Карабас, на самом деле все очень просто. Всякий, кто попадает в эту пещеру без волшебного слова, обязательно встречает дух этой пещеры, который нагоняет на человека ужас. А от ужаса и страхов человек глупеет. Теперь понял? Дуримар, не совсем. Когда мы с вами были в этой пещере, мы не встретили никакого духа. Карабас, да. Но похоже, что духа пещеры ты встретил еще в детстве. Я же сказал, волшебное слово. И я это слово знаю. Дуримар, и что же это за слово? Так я тебе и сказал. Ну, пожалуйста, мне очень интересно узнать. Я никому не выдам этот секрет. Карабас, точно?
хотя ты так глуп, что и не запомнишь его. Слушай, шепчет ему на ухо волшебное слово. Дуримар. Хо-хо, так просто. Карабас. Ага, проще не бывает. Кстати, нам надо пойти в пещеру, посмотреть, как там наша пленница. Еды ей, что ли, какой-нибудь отнести. Давай, идем собираться. Они уходят. Из укрытия появляются Алиса и Базилио. Алиса. Базилио, ты слышал? Базилио, слышал. Понял? Не понял. Ты чего не понял? Ничего не понял. Ой, за что мне такое наказание? Ну ты понял, что Мальвина в стране дураков, в пещере глупцов. Базилио, это-то я понял. Но я не понял, как войти в пещеру, найти там Мальвину, а потом выйти в полном здравии и рассудке, не зная волшебного слова. Алиса. А ты не такой глупец, как кажешься на первый взгляд. И как же нам узнать это волшебное слово? Базилио, надо подождать, когда Карабас и Дуримар пойдут к пещере и подслушать это слово. Алиса, Базилио, ты растешь в моих глазах все больше и больше. Ну давай, подождем. Они опять прячутся, из укрытия появляются Буратино и Артемон. Буратино. Артемон, ты все слышал, Артемон? Да, готов действовать. Он нюхает. Так, ну, по-моему, здесь кто-то есть. Очень знакомые запахи. Сейчас он начинает искать и находит, в конце концов, Алису и Базилио. Буратино. Старые друзья! Что это вы здесь делаете, Алиса? О, милый Буратино, как мы рады тебя видеть, Базилио. Да, как же мы рады видеть! Пытается обнять Буратино. Буратино, полегче, котяра. Хватит изображать из себя слепого, Базилио. О, прости, привычка. Так, все-таки, Буратино спрашивает, что же вы тут делаете? Алиса, Буратино, мы слышали о вашей беде и решили вам помочь. Буратино, каким же образом? Алиса, мы выследили похитителя. Хотели узнать, где он прячет Мальвину и рассказать вам. Буратино, и что же вы узнали? Главное, Мальвина в пещере глупцов. Артемон, это мы и сами слышали. Буратино, да, но мы не расслышали волшебное слово. Базилио, мы тоже. Артемон, и что же делать, если мы войдем в пещеру без этого слова? Наши страхи сделают нас глупыми. Буратино, Артемон, а ты разве чего-нибудь боишься? Артемон, я ничего не боюсь, но мне все-таки страшновато. Буратино, так, идем к нашим и решим, как нам быть. Алиса, Базилио, вы с нами? Они, конечно, ну тогда идем. Они уходят, но Алиса с Базилио задерживаются. Базилио, молодец! Зачем ты им сказала, что мы хотим им помочь? Алиса, а что? Что мне оставалось делать? Этот Артемон так набросился на меня, что чуть душа в пятки не ушла. Базилио, и как же мы теперь получим выкуп за Мальвину? Алиса, не бойся, что-нибудь придумаем. По крайней мере, рядом с Буратино мы будем всегда в курсе событий. И раз он нам теперь доверяет, мы усыпим его бдительность, дождемся удобного случая и... Возвращается Буратино. Так вы идете с нами или нет? Алиса, конечно, милый Буратино. Они уходят. Действие переносится в театр Буратино. Карла. Что-то Буратино долго нет. Арлекин, может, он попал в лапы Карабасу-Барабасу? Селестина, ой, мне страшно. Вдруг Карабас сейчас явится сюда, схватит нас всех и уведет в свой театр. Пьеро, я этого не переживу. Карла, да успокойтесь вы, перестаньте себя пугать. Никакой Карабас сюда не явится, а Буратино и Артемон вот-вот вернутся. Вот, слышите, они уже идут. Ну, Буратино, наконец-то. А кто это с вами? И что они делают с вами, рядом с вами эти мошенники? Буратино, пап Карла, Алиса и Базилио решили нам помочь, причем добровольно. Арлекин, ага, и ты им веришь? Вспомни, сколько раз они тебя надули. Буратино, я думаю, они изменились, наивный мальчик. Селестина, Буратино, ты слишком доверчив. Базилио, вот так всегда. Стоит только один раз в жизни оступиться, и на тебе уже клеймо. Алиса, да, ты прав, Базилио. Если нам здесь не доверяют, идем отсюда. Найдем Мальвину сами. И когда она с нами
с нашей помощью опять будет блистать на этой сцене. Посмотрим, что скажут эти бездушные куклы. Пойдем. Буратино, да стойте, не уходите. И прошу вас не обижаться на моих друзей. Алиса, да мы не обижаемся. Мы привыкли к тому, что нам никто не доверяет. Но учтите, без нас вам не одолеть Карабаса-Барабаса. Буратино, Алиса права. Без них нам будет очень тяжело. Карла, я согласен с Буратино. Карабас серьезный противник, и лишняя помощь нам не помешает. Но учтите, хитрюги, если вы обманете, вы за это поплатитесь. Базилио, как это грубо начинать сотрудничество с угроз. Карла, это не угроза, это предупреждение. Но хватит об этом. Буратино, ну что ты узнал? Буратино, нет времени рассказывать, надо спешить. Все готовы? Все. Да, мы все готовы, Буратино. Тогда идем, а по дороге я вам все расскажу. Действие переносится в болото Тортиллы. Тортилла. Как же грустно. Ух уж эти неблагодарные мальчишки. Ах, Буратино, Буратино, получил от меня золотой ключик, открыл волшебную дверцу, нашел там свое призвание и ни слова благодарности. Ай, хоть бы раз пришел навестить старую черепаху и пригласил бы ее в свой театр. Как же мне стало скучно, поговорить даже не с кем. Рыбы молчат, лягушки квакают, даже Дуримар перестал ловить своих пиявок. Каждый день одно и то же. Тишина и покой. Покой и тишина. Все забыли бедную черепаху Тортиллу. Прислушивается. О, похоже, у меня уже и галлюцинации слуховые начались. Чутятся какие-то голоса. Хотя нет, мне не чутится. Да это же... И вот на этом, дорогие друзья, стоп. Дальше моя фантазия не пошла. Так вот теперь, если кого-то хоть как-то зацепила эта история, и у кого-то хоть как-то, какие-то мысли возникнут по этому поводу, пишите вот сюда, и я постараюсь все это прочесть, и вдруг что-то это двинет сюжет дальше. И вот несколько вопросов у меня сразу по ходу этого дела. Первое, это кого увидела Тортилла? Это очень важно, потому что если она увидит Карабаса и Дуримара, это одно развитие сюжета. Если она увидит команду Буратино, это другое развитие сюжета. Чур постараться новых персонажей не вводить в эту историю. Второй вопрос. Что это за волшебное слово? Как оно может звучать? Оно должно быть простое, емкое, но не банальное. И вообще вопрос, а нужно ли это волшебное слово для того, чтобы не сделаться глупцом? Третий вопрос. Кто такой этот дух пещеры и как он пугает людей? Что это вообще за субстанция? Может быть, это что-то типа какого-нибудь кентервильского привидения или тоже какая-нибудь заплутавшаяся, позабытая всеми брошенная кукла. Зайку бросила хозяйка, под дождем остается зайка, и вот его унесло в эту пещеру, и там он спасает. Может быть, он сам всех боится, этот дух пещеры. Это тоже, кстати, может быть интересно. Ну и последнее, какие еще повороты могут быть в этом сюжете? Главное, давайте договоримся об одном, что все должно кончиться, как естественно, хэппи-эндом. Плохие наверняка должны стать хорошими, а в конце объединенный театр Карабаса-Барабаса и Буратино должны все-таки, наверное, сыграть спектакль, который будет называться «Приключения Буратино 2». О, надо еще испить водички. Вот и камин, кстати, у нас почти прогорел. И общаемся мы с вами практически уже целый час. Джузеппе сизый нос заплутал, бедолага. Ну, не знаю, может быть. Олеся Заяц, зайка никого не боится. Ну да, смелый заяц-барабанщик. Правильно, заяц. Ай, что еще люди пишут? Пам-пам-пам-пам-пам. Ну, пока ничего. Олег, а роли уже расписаны? Нет, роли совершенно не расписаны. Сначала надо дописать, что называется, сюжет. А потом уже можно какие-то роли распределять.
Ну что, дорогие друзья, бесконечного творческого полета вам. Ваш театр самый лучший, наши билеты ждут окончания карантина. Спасибо вам, Наталья, большое спасибо. А мы-то как ждем этой встречи. Как мне не хватает вот этих живых глаз, этого общего дыхания, этой общей энергетики. Но такое у меня ощущение, что я ее немножко чувствую сейчас от вас, и это дает какой-то заряд бодрости. Ну что же, а теперь, дорогие друзья, вынужден с вами, наверное, проститься. Не знаю, как вы, я прекрасно провел вечер, потренировался в актерском мастерстве. До встречи теперь тогда получается через неделю. Давайте договоримся ровно через неделю, также в воскресенье, также в 7 часов вечера мы с вами будем встречаться. Да, и еще хотите, я сделаю один анонс. Вот следующий вечер у нас будет с вами «Буратино 2», но уже как бы совершенно новый сюжет. А еще через неделю, если вдруг карантин не закончится, кто же его знает-то? Знаете, у меня есть одна пьеска, которую мне вот буквально перед заточением самым принес Михаил Борисович Коротков, о котором я уже сегодня говорил. И знаете, что он сделал? Он написал продолжение спектакля «Собаки». Угу. Потому что много детей, так вот, немного, может быть, но часто мы слышали вот после спектакля: и все, а что же будет дальше? Как жалко собачек, а что же дальше? И вот Михаил Борисович взял и придумал это продолжение, тоже такая не отредактированная еще вещь до конца, но вот само направление, я ее прочел, она мне безумно понравилась, в конце даже какие-то у меня такие слезы возникли. Так что вот следующей неделе у нас «Буратино», а еще через неделю у нас с вами продолжение «Собак». Итак, всем до встречи в прямом эфире через неделю. Засим я с вами прощаюсь. Наши встречи у камина будут продолжаться. Тара-тара-там, тара-там, тара-тайрам, тара-тара-там, тара-там, тара-там, тара-тара-тай-дам, там, тара-тайрам, пам-па-ба-ти-ба-да-ба-дам, пам-пам. И как же теперь это остановить? Оу.